Привет всем. Ребят, такой звук, как будто летит самолет. Но на самом деле это не самолет. Это просто постоянный гул грома. Такой ливень был, это просто жутко. Сейчас чуть-чуть дождичек стихает, но гром не стихает. Молнии со всех сторон. Тут вот от нашего дома уже ушло. Я даже боялась высунуться вам поснимать. Вам, наверное, не слышно? Гудит, как будто самолет. Причем гудит уже минут 20. Это постоянные раскаты грома. Столько воды, сколько в этом году в Оренбурге, я никогда в жизни не видела. Начиная с весны. Не слышно вам, наверное, гул этот. Он уже ушел немножечко отдаленный, надо было пораньше мне снять. Просто как будто самолет летит то ближе, то дальше. На самом деле это гул грома. Так, знаете, это жутковато было, когда тут было возле дома это все. Стеной был ливень. Слышно, как будто самолет то приближается, то отдаляется. Вообще не стихает гром. Первый раз такое слышу, чтобы такая гроза была. Обычно молния сверкнет, громыхнет, а это просто гул со всех сторон оно там, видимо. О, сверкает. Ладно, от нашего дома уже подальше ушло. Уже не так страшно.